Что такое? Храпишь сильно, Да спать не что ты, даешь. дорогая, как я могу? Потишь, потишь. Друзья, всем привет! Сегодня у нас полный обзор на вот этот антихрап. Поставляется данный аппарат вот в такой интересной коробке. Миниатюрно, все красиво сделано. И довольно качественно сделано. Есть штрих-код. Видим характеристики. И видим также модель W308. Сам антихрап, отвертка. И конечно же мануал для использования. То есть сама инструкция. Инструкция на английском языке. Здесь содержимое. И конечно же все показывается, как что открывается. В данной коробке был еще гель. Но об этом чуть-чуть попозже. Давайте подробно рассмотрим, из чего состоит сам антихрап. Это конечно же браслет. Регулируется под любую руку. Абсолютно. Здесь все на липучке. С нижней стороны у нас отсек для батареи на маленьком винтике, который откручивается вот этой отверткой, которая идет в комплекте. И две вот такие резинки, на которых наносится сам гель. С левой стороны мы имеем регулятор напряжения от 0 до 7. Об этом тоже чуть позже. Имеем индикатор и одну кнопку тест. Как он работает? Каждый третий человек на планете храпит во сне. Ни пол, ни возраст не имеют значения. В основном храп появляется, когда человек спит на спине. Именно во время сна на спине возникает самый громкий и звучный храп. Храп возникает из-за провисания стенок мягкого неба. При вдохе оно начинает соприкасаться с основанием языка, создавая этот неприятный звуковой феномен. Как правило, причиной храпа служит курение, избыточный вес и злоупотребление алкоголем. Вот почему храпят во сне в основном мужчины. А вот такой богатырский храп – это уже симптом тяжелого заболевания. Чтобы перестать храпеть, порой достаточно просто поменять позу сна, повернувшись на бок. Остается догадаться, как это можно сделать до того, пока храпун разбудит всех в доме. Вставили батарейку вот такого формата, включили вот здесь режим, я включаю на 5 и нажимаем кнопку тест. Когда вы будете спать, здесь есть микрофон, который улавливает ваш храп. Он будет считывать и вас, грубо говоря, будет бить током. От этого вы будете просыпаться и менять позу, в которой спите. Обычно человек спит на животе, от этого храпит. Вас ударит ток и вы перевернетесь на бок. Таким образом храп проходит. Проверял на себе, это реально работает. Друзья, значит, есть у нас вот такие вот пластиковые штучки, это плюс-минус. Берем наш гель, я уже открыл, и давайте я вам все подробно покажу. Значит, берем наш гель, отрываем пленку и наносим наш гель вот сюда, чтобы был хороший контакт с рукой. Он такой силиконовый, отрываем его. Так, друзья, ну конечно же тест, самое интересное, наверное, видео. Значит, включаем регулятор на всю. Это у нас семерочка. Вот оно видно. Надеваю на руку. Индикатор горит, смотрите. Надеваю на руку. Затягиваю. Фух. Нажимаю кнопку тест. Ну давайте, конечно, покашляем или похрапим, попробуем. Друзья, ну я не советую ставить на всю. Тогда, когда вы спите, лучше ставить хотя бы на 2, а то и на 1, потому что бьет реально нормально. А так у вас организм расслабленный, и не дай бог, вы останетесь заикой. Ладно, давайте попробуем. Ай, блядь! Ой-ой-ой-ой. Трухануло нормально так. Работает эта штука. Но я уже 2 недели
Пользуюсь. Начал храпеть, вот для себя купил. Реально помогло. Храп остался, но не сильно. Давайте последний раз и все. Ой. Ударило, конечно, опять неожиданно. Все, хорош, короче. Мне оно и так ночью уже надоело. Хорош. Как видим, индикатор до сих пор работает. Даже если вот так два пальца прислонить и чихнуть, то оно будет работать и так. Видим, тут тоже красное. Друзья, а вот этот антихрап я не рекомендую. Может, кому-то он, конечно, и помогает, магнитный, но мне не помог. Ссылка будет на это и на это в описании. Переходите, покупайте. Ну а я с вами прощаюсь. Пока-пока. Лучший Китай ВК. Канал посвящен распаковкам сайта AliExpress. Куча смартфонов, летсплей на PS3. Обзоры пневматики, краш-тесты, обзоры электроники, одежда и многое другое. Подписывайся, ссылка в описании.